К могиле героя Советского Союза Петра Крутова сегодня нескончаемым потоком идут многочисленные гости. Делегация из Ставрополя – это 23 человека. Почтили память своего родного человека. Здесь жена, внук и 4 сестры участника Великой Отечественной. Во время военных действий надгробная плита была разрушена. Теперь она воссоздана в ее первоначальном виде. Доброе дело совершили представители Министерства промышленности и энергетики республики. Сегодня могилу Петра Максимовича не узнать. Мы посчитали необходимо взять шефство над его могилой. Тем более он не только герой Советского Союза, он был достоин и героя социалистического труда. Он много отдал нашей республике, трудясь на руководящих должностях предприятий и хозяйств Чеченской Республики. Ставропольская делегация во главе с министром энергетики, промышленности и связи края Виталием Хаценко также возложили цветы к памятнику погибшим в Великой Отечественной и на Центральном православном кладбище. И хоть сегодня фамилию Крутов с почетом несет только один член семьи, однако подвиги героического деда, отца и брата забыть до сих пор не могут. Мы большое внимание уделяем и ветеранам Великой Отечественной войны, пристальное внимание, делаем все возможное, чтобы они чувствовали себя комфортно, создаем все и социальные условия, а также делаем все возможное, чтобы чтить память погибшим в годы Великой Отечественной войны, места массового захоронения, и делаем все возможное, чтобы подрастающее поколение всегда помнило те подвиги наших отцов и дедов, которые ушли и не вернулись к своим семьям. Петр Крутов после Великой Отечественной долгое время возглавлял совхоз «Родина». Его имя увековечено в мемориальном комплексе славы имени Ахмата Хаджи Кадырова. А внук Виталий Хаценко накануне празднования 70-летия Победы не смог остаться в стороне. Большая делегация семьи Крутовых в таком составе на чеченской земле была впервые. Фото на память, рассказы экскурсовода и еще спасибо за такого легендарного деда. У меня все родственники по дедушкиной линии, все проживали в совхозе «Родина». И ежегодно я жил на севере и в Новом Уренгое. Каждое лето я проводил здесь, вплоть до, наверное, 5 лет. Я деда практически не помню. Он умер в 88 году, я родился в 86 году. Но вся его история, биография через всю мою жизнь проходили. Я всегда считал своим долгом в школе, в институте рассказать о том, что дед герой Советского Союза. С 1942 года Петр Крутов воевал на фронтах Великой Отечественной. В 1943-м гвардии старший сержант Петр Крутов командовал отделением телефонно-кабельного взвода. В начале октября этого же года взвод Крутова обеспечивал связью подразделения на плацдарме на западном берегу Днепра, оперативно устраняя повреждения на линии. Когда немецкие войска окружили командный пункт дивизии, Крутов организовал круговую оборону, отразив все атаки. Внук Крутова Виталий Хаценко вместе со своими родственниками также посетил и храм Архангела Михаила в Грозном. Здесь гости почтили память своего близкого и поставили свечи за его упокой. Молитва была прочитана и отцом Григорием. Завершился визит ставропольской делегации в совхозе «Родина», где и работал Петр Крутов. Алевтина Бонадыкова, Султан Умаров и Луиза Юнусова. Новости.